Обрекая простых россиян на бедность, своих детей Путин содержит в роскоши. В частности, предполагаемая внебрачная дочь узурпатора Елизавета Кривоногих живет в Париже, скрываясь под фамилиями Руднова и Розова. Все, что известно о ней и ее счастливой, богатой жизни на Западе. Далее в нашем сюжете. Вы уже, скорее всего, видели эти фото. Эту девушку зовут Елизавета, и она очень сильно похожа на кремлевского диктатора Владимира Путина. Слушайте, судя по его молодым фотографиям, наверное, да, похоже. Но, как оказалось, есть очень много людей, похожих на Владимира Владимировича. О ней в 2020 году впервые рассказало издание «Проект». Здесь, спустя 2,5 месяца после рождения, Елизавета получила свой первый документ – свидетельство о рождении. По нашим данным, в ее документах нет информации об отце. Там указано только отчество – Владимировна. До 14 лет Елизавета жила под фамилией матери, а потом сменила ее на более благозвучную. Спустя 4 года о Елизавете Владимировне стало известно больше. Журналисты телеканала «1+1» узнали, что она не только любит страны НАТО, но и приняла решение отречься от своего отца Владимира Путина. Вы думали, что я удалю аккаунт? С черта с два вам просто. Я продолжаю... Я же говорю, что я живу своей жизнью, я занимаюсь модой. Она тщательно скрывает, кто она. Авиаперелеты совершает по паспорту на имя Елизаветы Рудновой. Отчество у нее Олеговна. И ТСН нашла подтверждение, куда она могла летать. Для обучения девушка выбрала частное учебное заведение неподалеку от Триумфальной арки в центре Парижа. Лиза последний раз летала за границу, а точнее в Париж, под фамилией Розова 26 мая 2021 года. Потом дочка Путина стала Рудновой. Под этой фамилией она летала по России спустя 2 месяца, 3 и 9 августа. Олег Руднов – это имя близкого друга Владимира Путина, умершего в 2015 году петербургского медиа-менеджера. Когда-то он работал директором петербургского «Пятого канала», где сблизился с Путиным во время избирательной кампании Анатолия Собчака в 1996 году. Семья Рудновых выполняла и выполняет деликатные поручения в интересах президента. Руднов облагородил могилу деда Путина в Подмосковье и выкупил родовой дом президента в Тверской области. А сын Руднова владеет особняком под Выборгом, где предположительно отдыхал президент. Журналисты выяснили, что ее номер телефона записан у других пользователей как Розова Елизавета Владимировна и Розова Луиза Владимировна. Такой псевдоним абонентка использовала также при заказе еды и покупках в онлайн-магазинах. А это видео из одного из ночных клубов Москвы. Этот диджей-сет анонсировался. Как от загадочной девушки из северной столицы. Лицо она закрывает кепкой. Журналисты, которые следили за ней, утверждали, что в клуб она приехала на авто с государственными номерами и мигалкой. А очередь в клуб контролировали сотрудники Центра Е. Это Главное управление по противодействию экстремизму МВД России. А это уже дебютный показ молодой российской дизайнерки Луизы Розовой. Спасибо. Или же фотосессия как модели для одного из российских брендов. Под фамилией Руднова она училась в Париже в частной школе искусств и менеджмента ICART. В документе, который получили журналисты, указана фамилия, имя, отчество, дата и место рождения Елизаветы. Ученица и преподавательница школы узнали Руднову по фотографии. У меня ощущение, что я ее уже видела. Спрашиваем еще у одной преподавательницы, Катрин Атье, знает ли она такую студентку? Вы видели эту девушку? Да. Вы ее знаете? Она ваша ученица. Почему вы спрашиваете меня об этом? Объясняем. Я не могу об этом говорить, я ничего не знаю. Она здесь в этом году? Я ее не видела. Спасибо. Девушку узнает француженка Маргарет, которая училась с Луизой здесь в прошлом году. Вы видели эту девушку? Да, я ее видела, она была в моем классе, она была милой. Как она училась? Я не знаю, мы не были подругами, поэтому нет предположений о ее успехах. Директор учебного заведения сказал ТСН в частной беседе, что эта девушка здесь больше не учится. Елизавета Руднова родилась 3 марта 2003 года в Санкт-Петербурге. Россия. На сегодняшний день Елизавета получила 180 кредитов ЕКТС, которые соответствуют проведенным годам в ИК.
Далее в письме расписаны годы обучения, начиная с 2020 года. Обучение продолжалось с 2020 по 2024 год. Елизавета Руднова успела получить диплом бакалавра. Вы знаете, откуда эта девушка? Да. А знаете ли вы, кто ее отец? Да, мы узнали в конце года. Можете ли вы сказать, кто ее отец? Это не мое право это рассказывать. Это она может сказать. Мать Лизы, Светлана Кривоногих, она очень богата. Светлана Кривоногих была любовницей Владимира Путина в конце 90-х, в начале 2000-х годов. Ей принадлежит доля в банке «Россия», акции горнолыжного курорта «Игора», ряд объектов недвижимости в Петербурге, Москве, Сочи. Активов у Кривоногих на более чем 100 миллионов долларов. Светлана Кривоногих с 23 года находится под санкциями Великобритании и Канады. Но это не мешает ее дочери наслаждаться Европой. Алло, Светлана Александровна? Да. Добрый день, меня зовут Андрей Захаров, я журналист издания «Проект». Москва. Я могу вас отвлечь на минутку? Вы знаете, я в поезде, мне неудобно разговаривать. Просто мы пишем материал, посвященный Банку «Россия». Но я вам сказала, что мне неудобно разговаривать. А когда вас можно перенабрать? Розова, Кривоногих, Руднова или все же Елизавета Путина. Меняя фамилии и пытаясь заметать следы, можно сделать вывод, что она никогда не сможет освободиться от тени своего отца, кремлевского диктатора Владимира Путина.